Всем доброго времени. На этой неделе мы поговорим о водохрещении, тобто о водном крещении. Да? И вот прежде всего хотелось бы поговорить, такую мысль, начать с такой мысли о том, что каждый из нас сталкивался в нашей жизни с такими действиями, которые мы понимали, что они бессмысленны, но мы их по какой-то причине выполняли. К примеру, все мы учились в школе, наши дети учатся в школе, или наши внуки даже уже учатся в школе. И мы видели, что огромное количество знаний отдается, бесполезно, честно говоря, бесполезно. Мы сами не применяли этот объем знаний, наши дети не применяют этот объем знаний, и внуки тоже не будут применять. То есть мы видим, что огромное количество ресурсов, времени и сил затрачивается на пустые действия, которые никогда не будут нам полезны. И вот относительно этого хотелось бы поразмышлять над водным крещением. Если задать вопрос в Украине многим людям о том, крещены ли они были или нет, то практически 99% ответят: да, мы были крещены в детстве, у нас есть крестные, у нас есть какие-то там символы этого крещения в детстве. Но возникает вопрос: а как повлияло это крещение на нашу жизнь? Как повлияло крещение на жизнь людей, которые носят какие-то вещи, связанные с этим крещением? Повлияло ли оно? Изменило ли оно жизнь? И для чего оно нужно было, это крещение? Знаете, Божье Слово говорит о том, что крещение – это акт заключения союза, завета, договора человека с Богом. И вот вопрос возникает: а действительно ли был ли этот договор? А действительно ли мы понимаем, к чему он идет, этот договор? А к чему он нас обязывает? И что мы можем ожидать об этом договоре? И поэтому хотелось бы попросить каждому обратиться, поразмышлять, действительно ли водное крещение мое, которое я принял, оно повлияло на мою жизнь, оно влияет на мою жизнь, оно изменяет мою жизнь, и оно действительно ли является договором с Богом, и исполняю ли я этот договор, нравится ли Богу, как я его исполняю. Если да, то пусть Бог благословит вас. Если вы все-таки не уверены, то стоит поразмышлять, а для чего это было сделано, с какой целью и какой смысл должен быть заложен в этом действии под названием крещение. Пусть Бог благословит вас милостью своей, чтобы вы меньше времени тратили на пустые вещи, а больше тратили времени на то, что действительно приносит пользу и вам, и окружающим, и меняет ваше сердце и вашу жизнь. Пусть Бог благословит вас.